faire ce qui est proposé. Старайся делать то, что предлагают. Qu'est-ce qui est proposé? Что тебе предлагают? Médite régulièrement. Регулярно медитировать. Essaye d'être le plus souvent possible présent à toi. Старайся как можно чаще присутствовать к себе. Deviens un homme bon. Стань хорошим человеком. Assume tes responsabilités. Выполняй свою ответственность. Sois accueillant, Будь принимающим, открытым, au service. на служении. Ça va? Этого достаточно. Et comme tu viens souvent ici, Поскольку ты часто сюда nous приезжаешь, approfondissons ensemble l'enseignement. то мы вместе углубляем учение. Donc ça se fait naturellement. То есть все это происходит естественным образом. La chose qu'il ne faut pas rater, То, что нельзя пропустить, c'est de devenir serein это стать безмятежным face à toute situation, перед любой ситуацией, surtout les situations désagréables ou négatives. особенно негативными и неприятными ситуациями. Restez serein. Оставаться безмятежным. Donc, approfondissement de l'enseignement, Поэтому углубление учения, devenir de plus en plus calme, tranquille, serein стать все более спокойным и безмятежным face aux autres et aux situations, перед другими людьми и ситуациями. être suffisamment présent à soi, sinon c'est pas possible, Достаточно присутствовать к себе, иначе это будет невозможно. et être bon. И быть хорошим. Mais réellement, Но по-настоящему. c'est-à-dire dès que tu rencontres quelqu'un, Это tu означает, décides, même une mouche, что как только ты les с кем-то sites, встречаешься, даже с мухой, c'est une mythe, tu chasses les mythes. Je présente Kathleen, une grande chasseresse de mythes devant представляю l'Éternel. вам Кэтлин, которая является большой охотницей на Donc même avec les mythes, моль. sois bon, Поэтому будь добрым даже с молью. sois accueillant, partage. Будь принимающим, делись. Ça c'est le chemin. И это путь. C'est la part que tu peux faire. Это та часть, которую ты можешь сделать. Ensuite, il y a la part de ceux qui t'entourent. И еще есть часть работы тех людей, которые тебя окружают. On peut avoir quelques amis sur le chemin У нас на пути могут быть друзья. et ils ont une part à faire. У них тоже есть часть работы. Et si on travaille avec eux, ils font cette part naturellement. И если мы с ними работаем, то они, естественно, эту часть выполняют. Si tu t'es entouré de quelques-uns qui sont dans la même dynamique. Если ты окружен некоторыми людьми, находящимися в такой же динамике. Et ensuite, il y a ma part. А еще есть моя часть работы. Je la fais. И я ее делаю. Donc tout va bien. Поэтому все хорошо. Bon, la chose la plus importante étant Важная вещь d'être quelqu'un быть d'ouvert, открытым, d'accueillant, принимающим, de bienveillant, доброжелательным, de non conflictuel неконфликтным et attentif и внимательным pour les autres. к другим людям. Sans ça, rien n'est possible. Без этого ничто невозможно. La plupart des êtres humains ne peuvent pas l'être tout le temps. Большинство людей не могут быть такими все время. Alors la proposition est de commencer à le faire déjà dans leur famille, Поэтому предложение в том, чтобы они начали уже это делать в своих семьях, avec leurs amis, с друзьями, dans les groupes в de группах, l'enseignement dans lesquels ils travaillent. в группах учения, в которых они работают. Ça, ce sont des lieux d'exercice. Вот, это место тренировки. Et un jour, on découvre comment on peut le faire aussi avec des étrangers, И однажды мы можем узнать, как это делать также и с незнакомыми людьми, avec des collègues de travail, с коллегами по работе, avec ses supérieurs ou ses subordonnés. с начальниками или подчиненными. Ça vient avec le temps, Это придет со временем, à condition d'avoir commencé à le pratiquer dans des espaces qu'on pourrait appeler sécurisés, при условии, что мы начнем это практиковать в таких местах, которые можно назвать защищенными. dans toutes les activités que nous proposons par exemple. Например, во всех занятиях, которые мы предлагаем. Si on s'entraîne correctement dans nos groupes, Если мы будем правильно тренироваться в группах, petit à petit, on peut le faire partout ailleurs, то постепенно мы сможем делать это везде в других местах. parce qu'on a éveillé ces qualités en soi. Потому что мы в себе пробудили такие качества.